солнце, небо, песок позади. Взгляни на меня, вот я на суше. Ну же, смотри, смогу я взобраться впервые. Прыгай впервые. Пытаюсь стоять, но земля тянет вниз. Знаю, такое тут постоянно. Взгляни на огонь, почувствуй свет и жар. А что внутри? Заглянем-ка. Подойди и укусит впервые. Впервые. Обожглась впервые. Все четче и ярче и звонче. Но нет мне здесь места. Пытаюсь стоять, но земля тянет вниз. О, Господи! Так, пойдем-ка наверх, умоем тебя, найдем тебе одежду. Так, наверх, шагай медленно. Точно молчит? Не дави на нее, Роза. Она столько пережила. Чудо, что она вообще выжила. У нее такой странный взгляд. Мыло и мочалка, и все будет хорошо. Мы лишь пища для убоя. Это жизнь на суше. Ты жила лишь под водой. Давай, Ариэль, пора вставать. Вот так вкусно пахнет, да? О, нет, бедняжка проголодалась. Роза, принеси-ка девочке еды. И быстро, пока она мою щетку не съела. Да, мэм. Так, избавимся от запаха водорослей. Туфли скрипят, затянут корсет, швы на пределе. Женщинам нравится, разве нет? Моя мечта – оковы. Невероятно. Два крушения за неделю. Принц Эрик все еще ищет свою спасительницу. Не успокоится, пока не найдет ее. Стойте тут. Приведу принца. Я жду впервые. Здесь впервые. Сейчас впервые. Он входит в дверь. Идет наверх. С берега. Из морских волн. И он улыбнется мне. Я скажу... Осознала, что цена мой голос, когда он отвернулся. Все мои жертвы и тот выбор, что уже не вернуть. Слабая. Впервые. Немая. Впервые. Гравитация, точно течение, тянет меня вниз.